При чихании в воздух выбрасывается около 100 тысяч микробов. Яркий солнечный свет и даже мысли о сексе могут вызвать неконтролируемое чихание. Жительница Англии Донна Гриффитс чихала 978 дней без перерыва. Интересно, а можно ли чихнуть, не закрыв глаза? Проверим! Сейчас мы с помощью подручных средств, а именно перышко, будем пытаться чихнуть и при этом держать глаза открытыми. А я буду издеваться. Как всегда. Перо не помогло, поэтому... Воспользуемся черным молотым перцем для того, чтобы наконец-то вызвать чих. Закрыл? Скорость выдыхаемого воздуха при чихании составляет 150 км в час. Во время чихания образуется настолько сильное давление, что в случае незакрытия глаз они попросту могут вылететь из орбиты. Процесс чихания и одновременного закрытия глаз контролируется одним участком головного мозга. Поэтому чихнуть с открытыми глазами просто невозможно. Это был Миша Маслов. Используйте голову по назначению.